для того сейчас так еще а? раз Значит, а, да. александр александр очень <свят> очень приятно <свят> смотрите сейчас будет небольшое интервью я задам вам буквально три вопросика вы, если вы, если вы, если вы, если вы. первый вопрос вы сегодня выступаете в роли аутсайдера аутомачева. вы готовы сегодня закрыть рот своим хейтерам своей победы <свят> это пора <свят> делать пора были готовы, что мы будем проигрывать, но вот пора уже начинать выигрывать хорошенько. Ну, Самые, как мы понимаем, младшие на турнире у нас. У самая типа, младшая молодая команда. У нас, конечно, опыта не так много, как у мужиков, но mm -hmm. надо будет стараться и пытаться забрать эту игру. Ну, чтобы наконец-то эту череду побед А какой у вас средний возраст? – Четыреста пятнадцать лет. – лет? Ух ты, вы какие молодцы. Молодцы. Как бы с такими дядьками рубитесь. Молодцы. Вот вопросик следующий тогда. Скажите, ваша команда вообще есть спонсор? Спонсора нет. Спонсора нет. А как вы вообще собрали коллектив, где-то играли раньше? Мы обычная школа, душ, диска, диска. Диска, диска. Мы Обычная школа, обычные школьники все. Мы все подростки. Так обычные отборы. Там, кто, кто увидит, кто, кто, друзей зовет, кто как. Ну, кто по объявлению с Инстаграма. Ну, обычно типа реклама Инстаграмовская, там кто-то зовет. И... И... Я вас понял. Вы <связывай> а, да, Это ваш первый опыт. Это да, да, да. Правильно, это первый. Просто нас это Какие планы? Турнир по-хорошему хотя бы игры вот у нас, конечно, сейчас самое низшая. Мы как бы наверное, не было, что там пишут. Надо выиграть хотя бы одну ты игры Начальник. А потом уже со следующего турнира начинать стартовать. Первый. Вы, короче, как арсенал планируете. Там, сначала там на дне, на дне, ну, на шо, дне, шо, а потом чемпионство да, сразу, да. да. Лигу чемпиона в полуфинал. Понимаю. Я понял. Ну что, удачи вам сегодня. Надеюсь, удача будет сегодня на вашей стороне. Все? Спасибо. Сейчас ливенько. Удачи.